Много есть людей, что, полюбив, мудрые дома себе возводят. Возле их благословенных нив дети резвые за стадом бродят. А другим жестокая любовь, горькие ответы и вопросы, с желчью смешана кричит их кровь, слух их жалят злобным звоном осы. А иные любят, как поют и дивно торжествуют, в сказочный скрываются приют. А иные любят, как танцуют. Как ты любишь, девушка, ответь, по каким тоскуешь ты истомам? Неужели ты можешь не гореть тайным пламенем тебе знакомым, если ты могла явиться мне молнией слепительной Господней? И отныне я горю в огне, вставшем до небес из преисподней.